Всем привет, с вами я. То есть вы на канале Вовка. Сейчас мы будем строить камина. Я вам покажу, как это легко очень сделать. Вот. Видите у меня, что в инвентаре вот этот вам и понадобится. Раскапываем ямку 3 на 6. Даже не 3 на 6. 3 на 3. Вот. Потом кладем туда. Так, что это у нас? Камень нижнего мира. Округляем это кирпичом. Вот. Теперь переходим к самой декорации. Делаем вот так. Раз, два, три, 4. Остальное заполняем этой лаймовой терракотурой. Что такое? Ой, извините. Потом берем этот кирпич, где вот. Заполняем цветом, зажигаем. Забыл самое главное. Извините. Вот тут железная решетка. Делаем вот так, чтобы никто не обжегся. Так, оно продолжает гореть. Сделаем вот так. Поставили блок. Сделали вот так. Потом вот так. Когда вы вот такую трубу делаете до самой крыши. Я не знаю, какая у вас крыша будет, да? Поменьше, наверное. И вот такая точка у нас. Интересно, что же будет дальше? Вот такой у меня двор. Вот дом. Ну там ничего в этом дерево. Вот, все до двора. Это у меня водяная горка там и это. Вот дяденька шериф. У нас это как бы мини-майнкрафт. Вот камин сделали. Это построил мой друг, когда мы по сетке играли. Ну да, неплохой дом, только крыши нет. И, короче, на этом видео заканчивайте. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем